Березинцы, хочу с вами посекретничать. Давайте только чур. Между нами, между березинцами и никому. Что я вам хочу сегодня рассказать? Во-первых, наши дела такие вот парковые, да, идут нормально. Подключились, и финансирование, и так далее. Но отсюда вылазят такие моменты, которых я сам не ожидал. Понимаете, что отрымливается? Первое, что заметно по мне в этом году уже, по-моему, 60 годов. Что получается? Вот я вижу, як бачу, за 50 годов мы, березинцы, змянилися. І змянилися так, что, наверное, вы и сами добре ведаете, як поменялось. Кто старейший, кто глядит на своих детей. Ну вот смотрите, мы настолько дружный народ был. У нас каждый двор, беседки, собираемся. Мы радовались друг другу, радовались красивому нами сделанному двору, радовались нашей улице, потому что улицу делали сами. Радовались нашему общему парку с бассейном, друг другу там радовались. Жили так. Кайфовали, дети повырастали, вы простите за нескромность, такие, як мы с вами. Ну что зрабилось за эти годы? Смотрите, раньше было правило 3 дней. Напоминаю, 1 день отдаешь двору, каждый человек. 1 день отдаешь парку с бассейном, там, где все живут. И 1 день отдаешь родной улице. 1% времени жизни. Но як он нас згуртовував, як он нас об'єдновував. Это, простите, ветерок. Это 1 день. Мы так жили. Вырастали у нас тому стиплые, работопригодные и толковые, заботливые дети. Теперь мы марнуем час на телефоны, на нейкие склоки, мы еще нечто собі робим, нечто зарабляем, нам не хапае, нам нечто не... И увогуле в итоге нема счастья. Мы зарастаем, мы чекаем, что нехто нечто зробить, что нехто нам приедет суботник зробить, може это Гена нечто зробить, може и Вася нечто зробить. Хлопцы, нагадываю вам, березинцы, наше счастье – это мы. Это мы. Будем робить, будем. Кожное дитё нехай сходить у парк, отправьте его. Ну это ж, какое удовольствие. Ну вот привыкли, сейчас сидим за столами, вот мы туда время потратим. Сесть за стол, ох, тут по чарочке за мужиков, за женщину 3-й тост, такая она хорошая, красивая, симпатичная. Сколько часов в жизни мы на это тратим. И вот второе удовольствие. Пошли всей семьей, зробили у парк. Скоро там, кстати, и мангальчики появятся в этом году. Ну, простите, но это же надо зробить. Про это же надо потом думать. Это же должно быть нашим огульным, общим. Мы же должны это убирать потом. Доглядать, удельничать. И нам самим кайфово. Так это ж кайф. Вот одно дело мы сидим дома нечто там, БББ. И другое дело, вышел, поработал с грабельками 3 часика. С семейством родным, с родственниками. Отметили там, картошечку, бляха, пожарили на костерке или сальце. Дети хоть понимают, что такое природа ваша. И нехай это их традицией становится. Нехай они живут так. Ведь помните эту сказку, что не пей с коровьего копытца или какого-то козьего копытца, козленочком станешь. Вот откуль пьешь, тым и будешь. Вот пьешь с этого телефона все життё, и будешь этим телефонистом. Скоро тяжей за телефон и за стакан ничего не подымете. Ну, будешь время уделять людям, близким, нашим березинцам, отдавать им свое время. Будешь березинцем, будешь от их счастья отрымливать. Ну, вы же со мной сгодны. Даже те, кто приехал, кто не знает их традиций березинских. Привозите только лучшие традиции. Подключайтесь к нашим лучшим традициям. Давайте, ребята, вспоминать. Мы березинцы. Березинцы. Я без вас тут ничего не зроблю. Кожный человек, не то, что там 2 пришло, 22. Кожный из нас должен 3 дни отдать родному поселку.
І это добра, это кайфна. Падтрымайце друг дружку, мяне в этом вот маім, не знаю, маналоге, звароце для вас. Але гэта па сакрэту для нас. Добра?